Продовжується і бойова робота по російським тилам. Дрони атакували Тульську область Російської Федерації. Зокрема, ударили по заводу з виробництва Каучу. Мова пройде єфремовський завод. Там спалахнула пожежа. Роман Григорич, наскільки це важлива для нас ціль? Ну много за эту ночь, очень много ударів было. по химпрому российскому, по военным объектам российским. То есть это тоже Ефремовский завод, один из основных, который производил военную продукцию. В чистом виде, естественно, он попал под удар. И можно сейчас говорить о том, что идет такой системный плановый подход к уничтожению российской военки. Причем дуплетные удары. То есть и военное производство уничтожается, и удар же идет, естественно, по экономики России. То есть заход нефти уменьшается. Там уже последственно второго, третьего передела нефти и газа. Но тем не менее. Поэтому для нас сейчас каждый такой, и для россиян это серьезнейшая потеря, для нас каждый такой удар приближает нашу победу. Потому что мы победить можем единственным способом, единственным, у нас просто другого нет. Это станционное давление на экономику России, причем станции Малюка-Буданова это самый оптимальный вариант. Что в конце концов приведет к развалу России, как привело к развалу Советского Союза. Само распуск, я бы так сказал, даже к внутреннему разрыву этих связей, которые удерживают Российскую Федерацию между республиками. Служба безпеки України розкриває нові деталі спецоперації удару по чорному порту новоросійська. Зокрема, відомо, що перед цим уражено було морський літак розвідник іл 38, і це є один із ключових етапів ну, підготовки так до спецоперації для уражу після відбулося після ураження цієї субмарини. Коли ми кажемо про цей літак, яку в принципі він роль відігравав? Я так розумію, що якби він також, коли сі бейбі так пливуть туди, то він реагує так на них. Я вірно розумію. І тепер їм доведеться якби його благодати, або взагалі якби і ну, тобто це розчищає нам дорогу, я вірно розумію чи як? Ну, це один із етапів підготовки операції підводними триєстами, то есть і полупогружаемими, як ми. До цього ми з вами говорили, не вспоминайте, якщо хто нас слушает, не права тям. Ми говорили об знищенні головним управлінням розвідки вертольота к 27 Это противолодочный вертолет. Мы тогда даже с вами сказали, скорее всего, идет подготовка, потому что долго гонялись за этой вертушкой. Скорее всего, подготовка идет к уничтожению уже российских подводных целей, той же подводной лодки, подводными беспилотными аппаратами, то есть мини-субмаринами, так называем. Так вот, К-27, так же само примерно, как и Ил-38, просто у К-27 чуть больше, может быть, есть возможности с тонарами, определяют месторасположение, допустим, тех же подводных целей, а дальше забрасывают их бомбами, забрасывают их глубинными бомбами. То есть и У-38, и, и К-27, это уничтожение их, это как раз одна линейка действий под выполнение основной задачи уже уничтожения российских субмарин. Потому, я бы так сказал, тут что более масштабные задачи стояла, по крайней мере, так как привлечены были несколько спецподразделений, Главное управление разведки, службы безопасности, однозначно воздушные силы в этом участвовали, ну, естественно, военно-морской флот. То есть это такая комплексная атака на российские подводные корабли, а уничтожение самого Ю-38 в Ейске, это мы как-то с вами тоже говорили несколько недель полторы назад, удар был по Ейску, скорее всего, по пусковым установкам, а там, кстати, расположены пусковые установки гераний очень много. И вот удар по Ейску тогда он был, но не было детализации. А вот сейчас детализация дошла. То есть били еще, помимо беспилотников, били еще по Ил-38. Скорее всего, не хотели подсвечивать это направление, и потому не подали в информационном потоке. А по воздушный подрыв, то есть сейчас у нас есть такие механизмы воздушного подрыва, допустим, над самолетом, когда на высоте, там, на высоте несколько десятков метров взрывается боевая часть взрывного устройства, оно просто засыпает поражающими элементами плоскость и фюзеляж самолета, вертолета, любого, любого летательного аппарата. Они очень хрупкие в этом смысле от внешнего воздействия. Я думаю, это 38-й же не взлетит. Потому что после того, как посекло его внешним взрывом, его посекло внутренние магистрали, магистрали разного уровня электроэнерго гидротопливные магистрали, его уже никто на крыло не поставит, потому можно поставить крест. А дальше работать, еще две Варшавянки осталось. То есть две мы отменували, ростов на Дону а еще осталось Великий Новгород, по-моему, и еще одна четвертая лодка Варшавянка на ходу. Ну, есть тогда. Краснодар. Да, Великий Новгород и Краснодар. Если а, значить еще эти две субарины, то тогда вопрос с калибрами решаете. я верно понимаю, что как? Да, однозначно, с черноморского пуска имеется в виду, но подводного. Дело в том, что угу. это же подводные лодки, и они по 4 калибра могли запускать. А там же еще десяток катеров практически есть ракетных, которые могут запускать калибры, до них надо добираться. И надо не забывать за Каспийскую платилю. Там тоже несколько катеров ракетных есть, которые могут запускать калибры. Поэтому вот почему сейчас по Каспию работает. Останнє время видно такі вот удари по Краснодарському краю, по сверу Кавказа, по Сєверному Кавказу, по Ічкерії, э, по верні по Кадирії, пока ще іде Ічкерії треба э, дойти, по Дагестану. Ну показпі по, по Йде удари. Я думаю, доберемося все-таки до каспійських платів, бо що теж намінішвати. Якщо ще говорити про э, наші враження, зокрема про ракетну програму, э, верховний головнокомандувач сказав, що покращується. Ситуація із фламінго так мовляв в процесі стає стає сильнішим ракети. Відсоток зараз улучності луч, теж покращився. Було останнє використання п'яти ракет, одна зруйнована ціль, чотири збили російське ПВО. Але щомісяця, знову ж таки ситуація є сильнішою, як за його словами, Роман Героч, але ну якби все одно обіцянки були одні. Обіцяли там і до тридцяти так цих ракет виготовлення, і в принципі, де ви бачили, можливо. Застосования от останнего часа, сама фламинго. Давайте, чтобы потом не разочаровываться, давайте не будем очаровываться. Не будем очаровываться фламинга. Да, распиарили его, видосики, анонсики, гундосики и так далее, и тому подобное. До сих пор эти гундосики продолжаются про это фламинга. Уже фламиндич в теплые края улетел, увез с тобой пачки денег на эти фламинго, э, образно говорю. Примерно так вашего бюджет общий. Потому эти фламинго когда-то неоднозначно появятся. То есть мы когда-то их увидим. Почему? Потому что ну, это легкая ракета, но ну, это ПАУ-1. Немцы еще эту ракету сто лет назад сделали и за несколько лет и запустили в промышленное производство. Десятки тысяч этих ракет на Лондон заходили, ну, имеется в виду Поэтому это абсолютно не проблема. Это проблема, когда стоит задача построить ракету, а не спереди деньги. А, так как впереди деньги первая задача, вот они мы же видим, Миндич и Суперман, то, естественно, о ракетах можно пока только гундосить, и они а ракет не видят. Но сама по себе ракета, крылатая ракета, <coughs> ну вот смотрите, крылатая ракета Х-101 или Калибр лучше Фламидра, угадайте с трех раз. Я вам сразу скажу, лучше, лучше. По разным позициям, там по скорости, по скоростному, по скоростным возможностям, по маневренным возможностям, по высотам преодоления препятствий, ПВО и по дальности в том числе. То есть они намного лучше. Вот из 35 ракет российских мы сбили 34. Вы думаете, что у россиян хуже ПВО? У них такое же самое. Почему? Потому что все, практически противо... вся противовоздушная оборона всех стран в мире, она заточена в основном под уничтожение аэроцелей, под борьбу с самолетами противника. А это маневрирующие скоростные цели. А, а что такое крылатая ракета или та же фламинго? Дозвуковая, не сверхзвуковая. Дозвуковая, не маневрирующая. Цель, которая идет со скоростью 700-800 км в час. Лучше цели для ЗРК и для истребителя просто не придумать. Вот нет лучше цели, чем вот это вот бревно, которое летит, никуда не дергается, с большим тепловым следом и светится, как новогодняя елка в лучах, лучах локации. То есть сейчас надо уходить, если на крылатые ракеты уходить, в стелс-технологии, как это сделал Тау. Но это дорогущая ракета. То есть это композитные материалы, он их в Японии попробует их закупить еще. На... Они россиянам даже на эти на Су-57 не продали и на Су-75. Естественно, их сложно заполучить, эти композиты, которые не отражают радиоволны. Потому любая ракета, которую мы не сделали, крылатая ракета, любая, это хорошая цель для противника. Ее можно использовать где-то локально по определенным азимутам. Допустим, с, с предельно малых высот это только на дворе. На Крым их можно использовать. И по Крыму они их, наверное, использовали. Потому что там было несколько ну, видео, фоторяда больших воронок, либо больших взрывов, то есть под тону То есть я думаю, там одна-две ракеты на Крым где-то заходили. Но остальные ракеты были сбиты Российской ПВО с зенитно-ракетными комплексами и истребителями, потому что это лучшая цель, которую только можно придумать. Я уже это сказал. Их можно, если производить. Но их надо, если производить, они должны быть дешевейшими. То есть уровня, ну, где-то уровня, ну, может быть, чуть дороже беспилотника. Не более того. Но их надо производить в больших количествах для того, чтобы, допустим, при коэффициенте перехвата под 90%, хотя бы 10% проходить. Сейчас вот, из, если из пяти 4 сбили, одна прошла, это, это 20% процентов прохода. Но это не показатель пока, потому что показатель, когда на сотнях ракет, когда можно четко сказать, какой коэффициент уничтожения. То есть, я для чего говорю, чтобы потом не разочаровываться, что у нас стало на крыло много фламинго, а тылы противника как не горели, так и не горят. Так они не будут гореть, фламинго будут гореть, потому что это крылатая ракета простая. Нам для того, чтобы поражать целый нам нужна баллистика. Баллистика. Седьмой год сидят эти чудо-юдины, которые обеспечили безопасность в Москве, не производя нашу баллистическую, то есть не остановив нашу баллистическую программу, не производя баллистику. Опять же, анонсики были, гумбосики про баллистику были, видосики были, ракеты есть, нет. Даже разговоров нету про ракету Сапсан с дальностью 500 километров до Москвы. Поверьте, не надо разговора. Если, если пойдут на Москву с десяток ракет, 3-5 ракет пройдут, и э, дедушка Ленин победит обратно в шалаш Финляндии. В трусах или там без трусов мы это увидим, естественно, этот, этот побег обратный, по крайней мере, скажет, а ну нафиг этих дураков с этой Москвой, не полежишь спокойно, по крайней мере, в мавзолее, в шалаше было легче. Ну, с этой точки зрения, понятно, это сарказм, с этой точки зрения мы сразу увидим эффективность работы баллистики нашей. Только пока седьмой год эта власть не способная, либо, либо специально остановившая программу баллистической ракеты, не дает возможности нам насладиться этим бегством Ленина в Финляндии. Потому что в сушечку бежать, да, по лучшему. Так а якщо навмисно, ви кажете, ну, якісь інші, як як іншу причину, так ви розглядаєте. А для чого, ну, тобто, ну, а щоб, обеспечить безопасность, ну как? Ну, если был договор, допустим, я не знаю, там Стамбургске там, или еще какой-то, договору о том, что по Москве не бить, ну, тогда не остановлюсь баллистическую программу. Потому что баллистические ракеты пройдут, поверьте, Летчику, Я прекрасно понимаю, что такое баллистика. Авиация вот истребитель баллистическую ракету перехватить не может. Вот он просто не может, он ее не видит даже, потому что она заходит сверху с космоса. Ну, естественно, скорости входа в атмосферу за несколько махов то есть самолет не успевает отреагировать. И большинство зенитно ракетных комплексов на баллистическую ракету не реагируют даже. Они ее просто тупо не видят. А когда видят, уже просто поздно, точку встречи уже не рассчитаешь, и ракета туда не долетает. Почему только противобаллистики баллистики и специальные комплексы противобаллистические могут работать, допустим, уровня тех же Патриотов, которые у нас есть, ПАК-3, либо сейчас нам должны передать сэмпти так называемые. Они тоже будут пытаться, по крайней мере, перехватить баллистику. А от баллистики очень сложно укрыться. То есть особенно от баллистики с квазибаллистической траектории, когда на терминальном участке траектории, на нисходящей части идет рыскание по траектории, когда ракета может двигаться, постоянно изменяет точку встречи, и ни одна система просто не успевает отреагировать на изменяющееся положение этой точки встречи. Потому что противоракета же не идет по ракете баллистической, она идет в вычисленную система исчисления точку встречи. То есть они вместе, ракета баллистическая и противоракета идут в одну точку вычисленную. Если баллистическая ракета начинает рыскать по траектории, эта штучка, естественно, смещается и не успевает система просто отреагировать. Почему мы часть, П, П, вернее, часть, часть российских эскандеров пропустили, особенно Кинжала? По не успевали отрабатывать. Сейчас уже там немножко подшаманили американские шаманы и перехватывают, так, более-менее, по крайней мере. А потому баллистическая программа, если бы у нас была запущена и не остановлена, уже в Москва горела После каждого удара по Киеву, как минимум, летели бы баллистические ракеты по Москве. А когда дедушка Ленин, я уже это говорил, это я образно говорю, понятно, и про рублевские бани, и про Ленина, бегущего в Шалаш или в Шушинское, образно говорю, если бы баллистика заходила на Москву, война бы уже давно закончилась. И Путину в голову отвернули москвичи за вообще за войну против Украины. А пока Москва себе плюет в потолок и ничего ее там сильно не беспокоит, пока это будет война, где-то на задворках империи будет продолжаться. Поэтому важно было, естественно, ударить по Москве. И, скорее всего, есть такая договоренность этой зеленой чудо власти. По Москве не бить. А после этого, естественно, механизмы, как не бить по Москве, мы их видим прекрасно когда можно было бить беспилотниками, не били, куда-то летели, что же на куда, пока россияне не закрыли Москву в три ряда ПВО против беспилотников. Когда можно было произвести баллистические ракеты, баллистику производить за полтора года у вас. Вот простую баллистику, которая могла бы по инновационной системе наведения дойти до Москвы 500 километров, можно сделать за полтора года. И количество финансов от 100 миллионов долларов, 100-200 миллионов долларов, не более того. Для того, чтобы запустить программу, российская ракета, примерно доходящая до Москвы, стоит в среднем 1 миллион долларов. 1 миллион долларов и Ленин побежал. Ну так скинулись бы не на один десяток лениных украинцев, если бы четко сказали и поставили такого рода задачу. А раз это, эту задачу не выполняют Миндичи, Сукерманы, еще какие-то чуды юдины то, Торішнього стоїть именно такий блок по балістіх ракет, які могли пройти на максимум. Романе Григоровичу, ми щоденно аналізуємо оперативні актуальні новини, а також ситуацію на фронті. Буквально вчора проговорювали ситуацію в Сіверську, так і як наслідок що може бути далі. І вже от з'явилася інформація пізніше, після нашої розмови, Генеральний штаб, підтверджує, що відступили ми із Сіверська для збереження життя наших захисників. Що тепер? не очень хорошая ситуация Не очень хороший. Почему? Потому что направление Славянск, Северск удержит. Причем это направление, это правый берег Северского Донца. Славянск на правом берегу Северского Донца. Россияне переползли в 22 году, когда выдавили наши войска с севера Донецка, они переползли на правый берег в районе Лисичанска и начали давить Лисичанска по правому берегу в сторону Славянска, дошли до Лисичанского нефтеперерабатывающего завода, уперлись в в нашу основную ряду. Несколько лет мы держали в районе Белогоровки Россия, которые пытались двигаться на Славянск, это с востока, двигаться на Славянск по правому берегу Северского Донца. Удерживали, и вот не получилось летом этого года. Я почему говорил, что летом этого года была такая предпринята, я так понимаю, диверсия, однозначно диверсия, по ослаблению Восточного фронта, по пропуску россиян практически по всем направлениям. Мы сдали Частовья, мы сдали Торецк, мы сдали трассу на Константиновку, то есть Сырский собрал все более-менее толковые части и перебросил их на Курское направление, спасать Киев от Курской магнитной аномалии. Там больше нечего было спасать. Но он ослабил Восточный фронт. Почему? Это пусть разбираются военные прокуроры. Что произошло, что было принято именно такого рода решение. Ослабление Восточного фронта, и фронт просто просел. Не посыпался, там не было оперативного прорыва, но просел. Просел по Славянскому направлению, это Константиновка, Часовьярск, Торец, Просел по Покровско-Добропольскому направлению. Это Мирноград, Добропольск, вернее, Мирноград, Доброполье и Покровск. Они практически окружили, а сейчас окружили по, по практически Мирноград уже в оперативном окружении. То есть, и это проседание, это однозначно диверсия. Почему? Потому что сдается Донбасс. Он сдается с 22 года под Стамбульский договорняк, который перерос сейчас в Минск-3, вот сейчас носится с 20 пунктами. Там капитуляция, чисто виде Минск-3, отрезание нашей территории 20% территории Украины, миллионы украинцев на этой территории передаются россиянам с крест, крестом на пузе, что не будем возвращать эти территории военным путем. В общем, там 110 -я, 111 -я статьи плачут по всем этим зеленым чудом-юдам, которые сейчас пытаются это пропихнуть в украинское законодательство. Но Путин-то требует весь Донбасс, и потому техническая сдача Донбасса – это и есть вот эта потеря наших рубежей. Еще раз повторюсь, мир на граде, южнее Покровска это Гуляйполе, то есть это уже Запорож, часть Запорожского фронта. Это Константиновка, они уже вышли на Константиновку, Торецк, Часовьяр и сейчас Сиверс. А дальше, после того, как они продавили Белогоровку, продавили Григоровку, вышли на Сиверс, они сейчас выдавили нас уже из Сиверска. Следующий славян.